поедешь. Давай крышу. Я с тобой не поеду. Смотрите, в чем мне сейчас ехать надо будет. Давай я на нем поеду, а завтра тебе его лучше поставлю. Нет, Денян там. А где она? Я не хочу не ехать. Он даже ее не закрывает, посмотрите. Черкесский вариант. Ты знаешь, что я когда в Черкес приехал, там тип на Новой Калине нас возил, он ее ставил, он не закрывал и музыку на все оставлял включенную. Я говорю, а что ты не закрываешь? Он говорит, у нас не воруют машины, а к тому же музыка играет. И если она заглохнет, значит ее угнали. Видишь, ты только кататься, если будешь на ней, больше 45 градусов угол не делай. Да, там масло отливать начинает, и начинает стучать мотор. Я несколько раз так сделал, очень страшно. Ответственным надо быть. Человек машину нам оставил, поэтому больше 45 градусов дрифт не делает. Всем привет, у нас долгожданный обзор Мустанга Эльдара. Но это, наверное, не обзор самого автомобиля, мы его сделаем чуть позже. Когда автомобиль будет готов, Эльдар сюда приедет, мы снимем такую совместочку. Сегодня мы покажем, что мы будем в нее ставить и как это будем располагать. Но я сразу хочу вам сказать, что не надо потом говорить, что мы сказали неправду. В процессе инсталляции всегда какие-то компоненты меняются, расположение, что-то может не подойти. Поэтому я вам сейчас покажу предварительный состав аудиосистемы. Бюджет у нас получается примерно, сейчас ты работу не считал, да, Тигран, еще? Ну, около четверти миллиона, 250 тысяч. Железок у нас вышло где-то на 170. Я думаю, работа там выйдет еще, грубо говоря, там 50 плюс. Также то, что вы постоянно спрашиваете, да, озвучивать бюджет и стоимость компонентов. Я вам покажу сегодня, сколько стоит каждый компонент и покажу, что это за компонент, почему мы выбрали именно его. Давайте начнем под капота, нет, с багажника, да. Багажник у нас открывается как на Волге ключом, но я его уже открыл. И у нас вся аудиосистема сейчас лежит здесь. Вот здесь почти 200 тысяч рублей. Начнем с того, что снимем обшивки, но не передние. Сзади у нас располагаются штатные, мы видим, что овалы. Но 5 на 7 или 6 на 9 я еще не знаю. Как она разбирается, я тоже не знаю. Сейчас мы что-нибудь сломаем, а оно все очень дорого, да, Тигран, стоит? Тигран, ты такое лицо сейчас сделал, как будто я что-то сломал, да? Нет, все целое. Так, здесь у нас находится, я изначально в первом обзоре сказал, что мы, наверное, сюда поставим сабвуферы, но это невозможно, да, Тигран? Ты сейчас посмотришь, скажешь. А что, конечно, ты даже еще не видел. А я видел уже, что там крыло видно. Там не крыло, у нас проблема другая. У нас здесь стоит гидравлика, которая приводит крышу. Я ее, наверное, не смогу вытащить полностью. Там сиденье, да? Здесь у нас живет паук, придется его выселять. И у нас здесь что это, 5 на 7, да? Видимо, да, 5 на 7. Да. Вот на такой вот уникальной подставке. Кто будет ржать и говорить, что так не делается, я вам хочу сказать, что точно так же стоит в аудиосистеме Мерседеса 8000 евро в дверях. Супер какие-то мега крутые динамики, это или Бурмистер, или что-то, я не помню. На такой вот хрени, то есть вы снимаете обшивку с Мерседеса дорогущего, и там вот на таких пластиковых ногах стоит супер дорогой динамик. Они это позиционируют как high-end аудиосистему, поэтому у нас здесь можно сказать, что high-end аудиосистема сзади, но мы будем ее дорабатывать. Из фанеры. Из фанеры? А как правильно, фанера или фанера? Фанера. А по-армянски. Магнит у нас мощнейший ферритовый. Короче, это будет все выкидываться. Здесь Тигран сделает подиум, и у нас здесь будет стоять двухполоска. Для двухполоски мы выбрали Pride Solo версия 2, обзор которых у нас недавно был. Я думаю, понятно, почему выбрали. Нам здесь нужна максимально широкая полоса. И они бы даже, в принципе, заиграли бы без пищалок. Ну и пищалки мы сюда, да, попробуем поставить. Как это будет выглядеть? Наверное, не очень хорошо изнутри, но снаружи останется полный заводской вид. Это будет выглядеть так. У нас будет стоять 16-й динамик. Очень крутый динамик, и, если честно, я удивился. Меня давно ничего не удивляло. Именно в акустике. И ремнаборы, они так называются, на 407 твиттеры. Про них я говорю уже в каждом обзоре, где нам не хватает места, но надо громко. И вот это самый лучший вариант по громкости и по размеру. Тигран как-то, не знаю еще как, расположит вот здесь вот таким образом. У нас будет вот сюда играть средний частотник, и вот здесь будет твиттер. Да? Хрень я придумал? Или не почему, нормально. Вот. Спасибо тебе, да. То есть сзади у нас получается очень широкая полоса, динамики очень хорошо орут,
очень хорошо, очень ровно и добивают доверху, ну там, где нам не хватит, нам поможет твиттер. Сзади, в принципе, просто. Слышь, а я его сюда поставил сейчас с магнитом, да, я мог продавить рукожоп, да? Ну ничего, у меня еще одна есть. Цены у меня вот здесь все выписаны на накладной, я ее приложу, потом посмотрите. Так буду вкратце вам говорить. Двухполоска у нас получается порядка 12 тысяч. Это самая простая часть аудиосистемы. С передними дверьми было сложнее, как и со страшным выбором отказаться от сабвуферов. Сабвуферы здесь смысла, мне кажется, никакого нет ставить, если только отпилить задние спинки, да? Потому что багажник очень глухо у нас заделан. У нас здесь идет вот это расстояние, куда прячется крыша. И сабы вообще ставить в Open Air никакого смысла нет. Ну, будет гудеж из багажника. В салоне мы ничего не услышим, на улицу это будет порнуха. Поэтому нам нужно было выходить из положения и делать сабы впереди. Поэтому мы выбрали очень низкочастотные динамики, очень именитого бренда итальянского, который называется Fatal Pro. Динамики я вам сейчас покажу, только вы не удивляйтесь. Они очень крутые. А Тигран еще их не видел. Вот, Тиграну это все ставить сейчас. Вот эти штучки, я не знаю, как они у нас еще поместятся. То есть мы здесь видим боковое стекло. И даже если учесть, что здесь нет никакого механизма стеклоподъемника, динамик у нас выпирать должен вот так. Покажи вот в этом случае. Но у нас очень неплохо торчит штатный динамик, который вот так вот, кстати, разбирается. Вот, не знаю, зачем это кольцо снимается. Вот. То есть у нас здесь будут вот такие вот мидвуферы. А ты что, не уверен в своих силах? Очень мощный и очень длинноходный динамик, но и очень тяжелый. Его вот так вот. Как? Не, ну ты серьезно прикал? Ну надо ставить, Тигран. Это к вопросу, вот, который я поднял ранее, что у нас в процессе аудиосистема может меняться. Мы еще не знаем, что там, но я хочу вот эти динамики туда поставить. Если они туда влезут, у нас будет адский бас прямо с передних дверей. Но при этом нам нужно будет очень круто их вибрить. И нужно учитывать, что у нас придет вес на дверь, которая и так не легкая. Ну, учитывая, что машине 14 лет и дверь не просила ни на миллиметр, я думаю, петли стоят очень крепкие. Америка же, там железо до хрена, железо они не жалеют. Поэтому, я думаю, дверь будет потяжелее, но и вот этого вот позора не будет. Закрывается она, конечно, с ужасным звуком. Все вот это вот ходит ходуном, и неважно даже поднято стекло или закрыто, потому что рамки у нас нет. В Бэхе у меня тоже, если стекло опущено, неприятный звук, когда хлопаешь дверью. Но если оно поднято, звук такой, как будто бы дверь холодильника закрылась. Здесь она гремит всегда. Средние частотники были выбраны топовые Fatal Pro 16-сантиметровые 6PR122. Давайте я вам их покажу. Одни из самых лучших по качеству звука динамиков, но очень дорогие. Однако у них неодимовый магнит, они очень легкие. И здесь у нас это сыграет в плюс в увеличении веса. То есть эти динамики весят очень мало, а они будут воспроизводить отлично средние частоты. И, собственно, остается у нас что? Твиттер. Твиттеры всем хорошо известные. Самые лучшие, да, наверное, твиттеры, Тигран? Чуть похуже их, но реально подешевле. Это Т-35 альфардовские, ну, практически копия. Но это у нас оригинал итальянский BNC. Очень широко играют, очень ровно, очень громко при этом. И спаленных я почти не видел. Для того, чтобы разместить твиттер, вот это будет... Кстати, вот посмотрите, как на американцах классно разбирается все. Вот просто взял на себя, потянул и открыл. На BMW все гораздо печальнее, да? Там вот это сюда заведи, подзаведи, там усики, мусики, клипсочки. А здесь вот, смотрите, теперь поставлю на место, попробую. Все. Вот эти штуки будут переделываться, и сюда Тигран тоже, я еще не знаю как, но красиво поставит, да? Ну, у нас возникает проблема с левым. У нас здесь установлена регулировка зеркал. Причем очень удобно, смотрите, как она сделана и для правого, и для левого. Вот такая вот антисимметрия. Обычно в машинах эти две штуки одинаковые, да? А эта штучка расположена где-то рядом со стеклоподъемниками. Здесь же у нас переключение левое и правое зеркало, и все это находится прямо на зеркале. Однако снимается она не менее просто. И здесь у нас вот на таких обычных клипсах джойстик управления зеркалами. Мы его перенесем сюда, да? По сути, надо вырезать просто под него круглое отверстие, и он должен нормально встать. Я не думаю, что это на эстетику повлияет. С Эльдаром это мы все согласуем. Мы не будем перетягивать алькантарой там, или красить их. Обратите внимание, что здесь пластик гладкий. На парпризе у нас вот такой классический рисунок текстурный. Мы перетянем уголки винилом, чтобы повторить вот этот рисунок. Таким образом у нас вот этот переход получится плавный, будет одинаково.
Ну, если повезет. И Дима подберет по цвету правильно. Но обычно подбирает почти, да? Под каким-то освещением, может быть, у нас будет косяк, но будем стараться сделать это прям идеально. Таким образом, у нас что получается? Абсолютно штатный вид пока еще, да? Дверей, пока планируется штатный вид. Небольшое изменение здесь, штатный вид сзади. То есть у нас получается практически полностью штатный вид салона при достаточно хорошей громкости и, можно сказать, ровных АЧХ для Open Air. В Open Air очень сложно сделать ровные АЧХ, просто потому, что очень сложно прокачать Open Air басами. Ну, я вот рассчитываю на вот эти вот уникальные штучки. Кстати, вы не сказали, сколько они стоят. Нас сегодня будут ненавидеть, да, Тигран? Ну, это аудиосистема, которую не каждый себе может позволить. Ребята, ну топовый автоподборный канал, ну, я думаю, должен ездить на топовой музыке от топового ателье. Они недорогие, кстати. Они стоят всего лишь 22 780 рублей за пару. Это стоимость такой бюджетненькой аудиосистемы целой. С проводами, с динамиками, с сабвуфером, с магнитолой. Можно соврать. Тут у нас стоят только вот эти вот монстрики. Что ты думаешь, Тигран? Будет валево? Вот у нас, собственно, вся акустика в машину. Больше у нас ничего не будет. У нас не будет сабвуферов или каких-то дополнительных еще динамиков. Ну, пока не планируется. Стоимость такого комплекта около 70 тысяч рублей. Это немало. Но у нас получается вот это все топовая Италия и топовая Россия. Для того, чтобы усилить такой фронт и тыл, мы выбрали усилители Audio System. Один вот такой малыш X-серии. Давайте его посмотрим, да, как он выглядит. Его видели в обзоре Lexus, да, он стоял. 25 тысяч он стоит. Нереальное охлаждение. И 170 честных ватт на канал. И это АБ класс. То есть у нас сумасшедшая мощность, отличное качество звучания и фильтрация до 4 кГц по LPF и до 3,5 по HPF. Ну, то есть, как такие, выше среднего, скажем, фильтра, даже можно сказать, хорошие. Он у нас будет питать мидбас и среднечастотник поканально. И на твиттеры и задний среднечастотник выбрали такие вот усилители. Взяли два 4-канальника, много не мало, но у нас два канала остаются свободны. В отличие от X-серии, эти у нас класс D, из-за этого они очень компактные, но мощности нам более чем достаточно. Мы в этом убедились на Goldwing. У нас был обзор недавно Goldwing. Можем поставить его под сиденье, Тигран еще будет решать. Но у нас здесь просто вот тут нереально крутая ниша есть тут. Можно будет здесь разместить все усилки. И также мы можем сделать фальшпол с гравировкой, подсветкой, цветомузыкой, да? И пиво она будет наливать еще сама. Все зависит от фантазии Тиграна. Давай, да? Кого? И таранка будет, да. Приколишься, потом рыбу сделаешь? Или раков. Он же на Дону машину заказал. По-любому раков надо будет. Думаю, и так у некоторых бомбит, да, с бюджета. Но это же еще не все. У нас еще очень крутое головное устройство, которое читает MP3. Она больше ничего не умеет, да? Она читает DivX, MP3. У нас был на нее обзор. Читает практически любые форматы. Даже МКВ поддерживает. Я уже точно не помню. По-моему, Full HD она не поддерживала. Но HD отлично воспроизводила и AV файлы, и МКВ файлы. У нас есть технология Mirror Link. У нас здесь есть HDMI входы, выходы. Здесь есть все. Но за что я больше всего люблю этот магнитофон? Он похож на очень красивое устройство. В отличие от любого магнитофона сейчас на рынке, если вы не ставите iPad, вот это вот устройство похоже на iPad. Давай его достанем, да? Тебе потом все это раскладывать. Я тут вообще такой бардак. Посмотри, какой бардак. Посмотри. В этом магнитофоне есть все. Даже изоразъем есть. Все есть. GPS, антенна, я думаю. Для чего она, вот объясни? Чтобы у тебя телефон лежит в бардачке, она дублирует сигнал. Понял? Телефон у тебя по CarPlay подключен, усиливает сигнал GPS. Есть ключи даже. Которыми никогда никто не пользовался. Скородонный мощь. Вот за что я люблю эту магнитолу. Она, во-первых, не имеет ни одной жесткой кнопки, это все сенсоры. Во-вторых, вот эта вот шикарная просто рамка, она не выглядит пластиковой. Она выглядит как вот действительно такой алюминий, да, очень приятный. Сейчас у нас светло, и мы видим экран. Вообще она вот в темноте выглядит цельной, черной и стеклянной. Ну, нету пластика вот этого, как на других двухдиновых устройствах. Очень обидно, что это устройство скоро снимут с продажи. Его уже сняли в других странах. Оно производится только для России. Очень у нас популярное. И вот, на мой взгляд, это сейчас самая лучшая магнитола, если у вас есть
внешний процессор, потому что единственное, что у нее плохо, это у нее не очень развитый кроссовер. И вот чтобы разрулить такую сложную систему, пригодится или кроссовер внешний, или процессор, но для любых других задач, там, когда у вас через кроссовер стоят динамики, практически любую аудиосистему с этой башки можно разрулить. Добавьте сюда нормальное быстродействие, потому что вот сейчас новые магнитолы, что Alpine, что Pioneer, да, GVC, Clarion, неважно, Kenwood, они все тормозят. Вот у них быстродействие, ну, очень хреновое, и они все резистивные. Здесь у нас емкостный экран, и это очень круто, и он не тормозит. То есть вы как iPad'ом пользуетесь. Именно поэтому вот я всегда выбираю в последнее время именно это устройство, если мы будем ставить внешний процессор. А будем ли мы ставить внешний процессор, мы еще не знаем, потому что у нас есть все-таки, несмотря на то, что бюджет у нас здесь просто конский, у нас есть ограничения по бюджету, и сейчас Тигран посчитает свою работу, да, сделает офигенную скидку, чтобы нам хватило на процессор. Иначе мы будем ограничены в чем? В срезе на твиттеры и в гибкой настройки музыки в целом. В принципе, вот если мы сейчас не поставим процессор, мы экономим порядка 20-30 тысяч, но в Твиттере мы не сможем влить полностью все, что они могут, потому что срезать, как процессор, больше ничего не может. Ни один усилитель, ни конденсаторы люди цепляют, ни внешние кроссоверы, они, как правило, там все вторым порядком режут. Поэтому желательно, конечно, ставить процессор с учетом еще того, что на процессоре отлично реализована эквализация, можно будет эквалайзером сделать все, что угодно, все, что здесь будет не так, а не так здесь будет очень много всего, да, потому что нам нужно прокачать космос, а это всегда очень сложная задача. И, собственно, вот она, аудиосистема у нас здесь вся, но остается мелочевка, да, мелочевку мы сделаем вот так сейчас, потому что мне лень ее доставать и рассказывать про всю. Вот, собственно, все, что нужно для установки аудиосистемы, кроме нулевки. У нас здесь нет нулевки, это у нас 4 на развод по багажнику, акустики километров несколько, вот такой вот шикарный диск. Почему не открывать? Ты его забарыжить хотел и поставить от электросети обычный, предохранитель со 150 ампер, но у нас будет нулевка, и поэтому нам понадобится 200, вот тебе еще 200, а этот ты потом перепродашь выгодно. И 2 чисто медных наконечника, которые Тигран сказал, что не медные. Почему ты решил, что они не медные? Если вы сомневаетесь, возьмите всегда просто потрите. И вот здесь, если будет золотистый цвет, значит медь. Проводка у нас спрайт на разводку по багажнику, Dynamic State акустический. Собственно, вот она, аудиосистема в Mustang Eldara. Вот они цены, если кому-то интересно. Не хватает у нас здесь только межблочных проводов и силового, да, основного. Мы еще не решили, будет ли это 0 или 2. Ну, я думаю, хватит и 2. Ну, чтобы понтануться, надо 0. Так аудиосистема получится уникальная тем, что у нее не будет сабвуферного звена. С другой стороны, у нас мощнейшие миды. И если Тигран очень хорошо сделает изоляцию двери, а ты сделаешь очень хорошо ее, да, но при этом не нужно будет слишком утяжелять. При этом нужно также не забывать, что нам нужно сделать будет сумасшедшую изоляцию пластика. Загремит в этой машине все с такими медами. Я уверен, что и пороги, и дверные обшивки, это все нужно будет делать и делать после запуска. Вот в чем сложность. Многие хотят все предусмотреть, все заделать, но так не бывает. Запускаете, и где-то что-то всегда зазвенит. Это в любом случае так. По самой машине, ну, это американская машина, это Mustang, культовая машина. Она меня удивила, если честно, отсутствием какого-то там шика, богатства. Она очень приятная внутри. Для американца она супер приятная. Но вот это что такое? Зачем это нужно было? Вот эти вентиляторы. Ты видел такой когда-нибудь, Тигран? Они крутятся, только я не пойму, они должны крутиться или нет. Зачем он крутится? Крыша работает, надо показать, да? Короче, тут работает все, кроме дворников. Не, ни хрена не работает. Потому что ключ надо вставить. А я не знаю, где ключ, и хуй с ней с крышей. А ты знаешь, что я проверял, отрежет она голову или нет? Отрежет. Вообще, и с удовольствием это сделает причем. Ты не можешь меня убить, я твой хозяин. Нет. Да. Она убьет, ей пофигу, она прям вот в наглую едет, вот держи, не держи. Вот такой интересный у нас проект намечается, следите. Интересно не только тем, что мы просто поставим сюда музыку. Ильдар тут собирается ставить Shelby обвес, он уже заказал с Америки, прикинь, оригинальный. Он заказал крышу, он будет ставить сюда 6, а может даже 6,3 или 7 или 8 литров мотор, колеса, короче, он все будет делать, снимать это по сериям. Мне очень польстило, что начать он решил с музыки, именно с нас. Напомнила проект
Воротниковым, наш совместный, который длится уже 2,5 года. Там недавно была раздача хайпа, попытались люди поймать на этом проекте. Я там единственный, честно вам скажу, кто остался и не ловит хайп. Я жду, когда проект будет в следующей стадии. То есть мы уже закончили 2 машины, кто бы там что ни писал, какие бы разоблачения не делали, действительно у Антона возникли проблемы. Самая большая ошибка, я уверен, была в том, что не надо было брать сразу столько тачек. Взял бы одну, сделал бы, взял бы другую, сделал бы. Это было бы интересно и, конечно, столько негатива бы не вызвало. В любом случае, те, кто там хайпит сейчас на этом и обвиняют его в чем-то, ребята, вы ему бесплатно дали тачки, чтобы вам туда музыки на миллион поставили. Вы что хотели еще? Машины приехали на эвакуаторе, а теперь вы разъебываете человека, который хотя бы там попытку, но сделал, сделать красиво. По поводу заработанных денег там тоже, да, начали считать. Ты видел этот прикол, что мы ему дали деньги, он их потратил там. Такого. Мы вложили туда деньги и очень большие, порядка уже 300 тысяч мы вложили, но Антону я не давал ни рубля. По этой машине у нас двигается все гораздо быстрее. Мы созвонились с Эльдаром, через пару дней машина была у меня, музыку вот заказали под него специально, от чего не было, ждали. Позавчера музыка пришла, сегодня мы уже это снимаем, а завтра Тигран начнет ставить, да, и закончит в январе. Или когда? Закончит к концу этой недели. Защелкнуть? Тигран, ну как, это американская машина. Тут полная автоматика. Вот смотри, вначале ты эти штуки должен вот так подвинуть, потом крышу до конца закрыть, видишь? Потом взять вот эту херню, так, бам! А потом вот эти рычаги, раз, два, полная автоматика. Это канал Loud Sound, всем покажите громко. Видел дворники как флексят? Адская музыка, адская машина. Смотрите, провода как проложены. Тигран себе делал, все красиво, да, сделал? Давай, потихоньку, давай. Это самое простое в этой аудиосистеме. Сложнее у нас передний,